показать мои Ты так любила яркие цветы, что по ним как бабочка порхала, и даря наверное. поклонникам Давайте я вам покажу. сердце Первый. никому не Первое животное. Но ярко-желтый Попугай. огненный цветок ты сорвать однажды захотела, и опять как белый мотылек на его сияние полетела. Только сложится нелегко дружба пламени с мотыльком. Следующее животное. Все ваши руки в воздух, Мурка. все ваши руки ближе к звездам. Все поднимите ваши две ладони. Вы готовы все? Самба белого мотылька у открытого Ты огонька. Сеня. Самба белого мотылька у открытого Он такой скромный. Очень скромный. крылышки не опали. Лучше молодая без тоски жить как белые мотыльки, и летать тебе недалеко от земли. Сеня, ты чё? Жить нужно непременно хорошо, выбирая то, что сердцу мило. Он ее не сильно обжег, а она недолго, но любила. В общем, ладилась нелегко дружба пламени с мотыльком. Александр. Алексей. Привет. Давай. Это не лапа. Рекс. Рекс. Иди сюда, Рекс. Так, ребят. Очень. Вот это. Oh no. Блин, удобно. Спасибо. Спасибо огромное. Спасибо. Я в паутину взял. Oh no. Yeah. Yeah. Так, где мне еще есть? Сейчас подумаю. Есть рыбка, ребята. Так, сейчас я буду брать. Рыбку, ну, может, не покажу. На Феню. Феня. Феня. Поскакал. Сердце никому не обещало. Но ярко-желтый огненный цветок ты сорвать однажды захотела, и опять как белый мотылек на его сияние полетела. Только Ой, сложится Мурочка, прости, моя девочка. дружба Ты серьезно? с мотыльком. Зачем ты сел? Все ваши руки в воздух, Уже встал. все ваши руки ближе к звездам. Все Ребят, поднимите ну, ваши две всё, ладони. подписывайтесь на мой канал. Вы готовы Ставьте все? лайки. Самба белого А я сегодня что? у открытого огонька.